Мы все заложники. Мы все заложники у собственного прошлого. И понимаем, что у каждого из нас нет шансов снова оказаться новорожденным, а только шанс не ошибаться хоть сейчас. Не упустить бы этот шанс и не сорваться бы, да не наделать бы нам глупости опять, не учудить очередной импровизацией то, что еще труднее будет исправлять. Было бы неплохо понимать, что свое прошлое мы создаем буквально здесь, прямо сейчас. И как же хочется, чтобы было оно славное. Как бы нам помнить вот об этом каждый раз, когда задумаем мы сделать что-то подлое, что-то трусливое, что стыдно вспоминать. Для человека что-то просто недостойное. Чтоб человек про нас сказали, а не гад. И вот мы к будущему плавно подбираемся, задумавшись, что говорить будут потом. Выходит, будущего также узнаваемость здесь зарождается в движении любом. И получается, из будущего в прошлое, или что тоже, прям из прошлого туда, ведут нас нити, а мы думаем, что взрослыми мы все исправим, очень просто, без труда. И даже взрослыми мы все еще надеемся, что все исправим с понедельника, с утра. Да только жизнь, наша подруга незабвенная, нам улыбается Джокондою всегда.